Ну чё, ребята, всем привет. У нас сегодня едет электровоз. Он везет тяжелые грузы. Комментируем. Вот так вот. Что он там сказал, я так и не понял. Наверное, он сказал тебе делать не ху. И все. А в конце я. Вот такой вот у нас грузовой состав. А там у нас что-то барахлит, по ходу дела. Здесь тоже что-то маленько барахлит, но фиг с ней. Скрипит помаленечку. Вот здесь тоже что-то долбит. Не смотрят работники. Не смотрят работники железной дороги. Все скрипит и долбит.
Итак, у нас едет новый поезд. Вот там вот что-то трещит в этом поезде капитально. А так все остальные вагоны вроде бы более-менее. Но там вот что-то трещит. Походу тормозные колодки, когда тормозили, и они зажали немножко диск вот этого колеса. И вот он сейчас едет и тук-тук, тук-тук, тук-тук колбасит вот так вот. А так вот все вагоны, в принципе, едут тихо, мирно и нормально. Вот, слышите, ребята, тихонечко едут, так нормальненько оттуда. А так вот треск, когда идет такой вот тык-тык, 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 это значит колодки где-то на диске колеса разболтали. И вот колесо, когда едет по рельсу вот этому, и он это туту, туту, туту.